Сейчас многие болеют, и частыми симптомами являются боль в горле и кашель. Я не люблю принимать аптечные лекарства и давать их детям, поэтому нашла полезную альтернативу. Корейское средство на основе корня колокольчика, груши и айвы. Она быстро помогает снять воспаление, боль и отек в горле, облегчает выведение мокроты и снижает температуру. Средство эффективно при бронхиальных заболеваниях, танзелитах, астме, сухом и мокром кашле. Принимать по 1-2 стика в день. Можно использовать и детям, и взрослым. Очень приятный сладковатый вкус и удобный формат, который обязательно понравится детям. Это не просто продукт, а целый ритуал заботы о себе и здоровье своих близких. Ставь плюс в комментариях, расскажу, где купить.